Итак, что же я для вас сегодня нашла? Это наш универсальный чайник, который подходит для любого типа плит. Стоит отметить, что он подходит даже для плит Highlight, очень хорошо подходит, а также для индукционных плит. Преимущество данного чайника: он у нас из нержавеющей стали, не выделяет токсичных веществ, идет объемом 3 литра, а также имеются другие разные расцветки. Like a dog without a